Александра, пусть учитель научит эту русскую рабыню почитать других и достойно себя вести. Куда вы ее ведете? Отпустите ее. Хюррем Султан нам приказала. Как можно? Фаворитку повелителя. From the top, make it drop, that's so wet, that's so wet. Now get a bucket and a mop, that's so wet, that's so wet. I'm talking rock, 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 that's so wet, that's so wet. Macaroni in a pot. Когда-то в этой комнате жила покойная Валиде Султан. Она приехала в этот дворец как госпожа. Она все в жизни делала как настоящая госпожа. Когда наступил ее последний час, Валиде покинула нас тоже как госпожа. Теперь в этих покоях ты. Ты появилась здесь как рабыня. Все, что ты делаешь как простая рабыня. И в свой последний час ты останешься рабыней. В этом дворце только моя мама плачет. Почему другие здесь не плачут? Хаджи Ага, что происходит? Почему здесь оказалась Халиме Султан? Вы также должны были уехать, но вы все еще во дворце, госпожа. From the top, make it drop, that's so wet, that's so wet. Now get a bucket and a mop, that's so wet, that's so wet.